Корней Иванович Чуковский. Кто он? Поэт? Да. Сказочник? Да. Таким знают его дети. Но еще это серьезнейший писатель-исследователь и великолепный переводчик. Добро пожаловать в дом-музей Корнея Ивановича Чуковского. Чудо-дерево, двухэтажный дом с застекленной верандой в сад, библиотека, в которой пять тысяч книг, кабинет, костер, специальная летняя сцена и ряды заснеженных сейчас скамеек. Именно тут проходят веселые летние костры, которые придумал и так любил Корней Иванович. Мы приехали в Переделкино, чтобы почувствовать атмосферу, в которой жил и творил писатель. Но все хорошее когда-нибудь заканчивается. Благодарим экскурсоводов от всего сердца. Очень, очень довольны своим знакомством с Домом музея Корнея Чуковского. Вернувшись из Переделкина, ребятам захотелось освежить в памяти всеми любимые с раннего детства сказки. Детские стихи Чуковского. Вы думаете, они простые, как калоши? Вы не правы. Они гениальны. Каски одеяло, убежала, улетела простыня и подушку, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка в печку, я за книжку добежать и в припрыжку под кровать. Я хочу напиться чайка, самовара подбегаю, но. Узатый от меня, убежал как от огня. Что такое, что случилось? Очень боже, все кругом завертелось, закружилось и получалось по лесу. Кучики за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кучерга за кушаком. И все вертеться и кружиться и несется кувырком. воротилась, воротилась и тетрадь, И грамматика пустилась, арифметикой плясать. Тут великий умывальник, знаменитый мой дадыр, Умывальников начальник и мочалов командир, Подбежал ко мне, танцуя и целуя, говорил, вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя хвалю я. Наконец-то ты, грязнуля, мой дадыру угодил. Надо, надо умываться по утрам и вечерам. А не чистым трубочистым стыд и срам, стыд и срам. Да здравствует мыло душистое и полотенце пушистое, и зубной порошок, и густой гребешок. солнце. Солнце по небу гуляло и за тучу забежало. Глянул заинка в окно, стало заиньке темно, а сороки белобоки воскакали по полям, закричали журавлям. Горе, горе, крокодил, солнце в небе проглотил. Поступила темнота, не ходи за врата, то на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет серый воробей, выйди, солнышко, скорей. Нам без солнышка обидно, поле зернышко не видно, Плачут зайки на лужайке, сбились бедные с пути, Им до дома не дойти, Только раки куча глаз и по земле, и по глазу, Да во враге за горой волки бешеные будут. Дзинь-ля-ля, вдоль по улице несутся. Дзинь-ля-ля, дзинь-ля-ля. На стакана дзинь натыкается, и стакана дзинь разбивается. И бежит, бренчит, стучит сковорода. Вы куда, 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 куда? А за ней вилки, рюмки до да бутылки, чашки до да ложки скачет по дорожке. Из окошка вывалился стол. И пошел, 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 пошел. пошел а на нем, а на нем, как на лошади верхом, Самоварище сидит и товарищам кричит, Уходите, бегите, спасайтесь, И в железную трубу бу-бу-бу, бу-бу-бу. Звонил телефон. Кто говорит? Слон. Откуда? От верблюда. Что вам надо? Шоколада. Для кукол. Для сына моего. А много ли прислать? До кутов это к пять или шесть. Больше ему не съесть. Он у меня еще маленький. А потом позвонил крокодил. И со слезами просил, мой милый, хороший, пришли мне калоши, и мне, и жене, и то тоша. Постой, не тебе ли на прошлой неделе я выслал две пары отличных калош? Ах, те, что ты выслал на прошлой неделе, мы давно уже съели. И ждем, не то все когда же ты снова пришлешь к нашему ужину. дюжину Новых и сладких холод. Отрывок из сказки «Муха-цокотуха». Муха-муха-цокотуха, позолоченная брюха. Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали, А букашки по три чашки с молоком и крыдельком. Нынче муха цокотуха и минин. Сказки тараканище. Таракан, таракан, таракашечка. Жидконогая козячка-букашечка. И не стыдно вам, и не обидно вам? В зубастые в касты, А малявочки поклонились, а козячки покорились. Испугались бегемоты, зашептали, что ты, что ты? уходи ка ты отсюда, как бы не было нам худо. Только вдруг из-за из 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 кусточка, из-за синего лесочка, из далеких из полей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чик-чирик, чик чики рики чик-чирик. Взял и клюнул тараканом, вот и нет великана, по делом великану достался, и усов от него не осталось. Корнилов Чуковский, стихотворение «Бутерброд». Как у наших у ворот за горой, жил добыл был бутерброд с колбасой. Захотелось ему погуляться, на траве мураве поваляться. И сманил он с собой на прогулку краснощеку сдобную булку. Но чайные чашки в печали, стучая и закричали. Бутерброд, сумасброд, не ходи из ворот, а пойдешь, пропадешь, мури в рот попадешь, мури в рот, мури в рот, мури в рот попадешь. Я рада, что мои дети соприкоснулись с миром сказки чуда-добра и почувствовали любовь дедушки корнея.